Я думаю, не проблема разжечь костер в лесу. Но я покажу вам, как разжечь правильный костер, максимально эффективный и неприметный, что в некоторых случаях очень необходимо. Для этого нам потребуется лопатка и спички. Лопатку можно заменить при неимении таковой обычным ножом. Чтобы разжечь такой костер, нам нужно сделать углубление в земле. Примерно вот таким размером. Выкапывается, ориентируется по направлению ветра. Ветер обязательно должен заходить либо с этой стороны, либо с этой стороны. Выкапывается таким образом. Немножко продолговато. Земля снизу раскидывается по обе стороны. В принципе, вот такой ямы уже достаточно. Ну а там по необходимости вы можете увеличить ее или сделать еще меньше. Дров такой костер требует абсолютный минимум. Буквально вот на вот этих вот щепках можно вскипятить небольшой чайник. Хорошие такие большие спички, которыми не проблема поджигать. Все, костер горит. Теперь вот сюда можно ставить чайник, если у вас ширина ямки, ну, по размеру чуть меньше чайника. Либо использовать 2 прута или на худой конец 2 палки. Вот таким образом мы ставим, и сюда можно ставить чайник. Очень хороший костер, очень экономичный и незаметный даже с близкого расстояния. Разжечь в лесу костер экономичный и максимально скрытый проще простого, в чем мы сейчас и убедились. Еще один плюс этого костра: его очень быстро спрятать можно. А если вы выкопаете кусок дерна, соответственно, вы его просто потом берете и накладываете